Всем привет, с вами Троян. Сегодня среда, 7 июня 2023 года. Информация по аккаунту Воины фракции. 1,5 миллиона кунов, Великий мастер 12 место. Башня старшего ветра обычно 13 круг. 22 этаж. И башня старшего ветра фатально 5 круг. 140 боссы. Боссы тут мощные, с церемониалкой, будут все похищать. Давайте таланты покажу. Талант стандартный, на криты, на второй спецприем, громовой удар, метка смерти, в защите ничего нет. Тактика спецназа, заряд сил при смене, закаленный организм, чемпион Эдени, экономия второго спецприема. Так, на рейде все тоже снаряжение, пока ничего не выпало. Так, кинжал духов на урон. Змеиной кожи племени Матока, буст к здоровью. Лунный свет, буст к урону к здоровью. Вдоводел, буст к урону. На Лю классики, ржа, бензопила, блокбрейкер, экономия второго спецприем, туз рука и пробой щита, буст к здоровью. Церемониалка, буст к урону к здоровью. И медвежий клык, буст к урону к здоровью, вампиризм, криты. Буст к урону, вернее, к здоровью нет. Так, каменные валуны, блокбрейкер, отряд, 19% режиссерское кресло, криты. Отряды синтез зла, сопротивления, отряда шляпа разбойника. Ну, тут будем срезать шкалу силы у противников. Минимум 2 попытки, наверное, будут. Ну, посмотрим. Потому что предыдущие боссы Черный дракон были также мощные. За одну попытку пока не получается проходить. Урона не хватает. Плюс еще тайминг с песчаной бурей. Ну, там Черный дракон кабал взял. Не давал меняться. Так, сейчас будет песчаная буря. Как грамотно они поменялись, а. Так, странно, он блок не поставил. Нам сопутствует удача. Так, тянем время. Меняйся, меняйся. Так. Тайминги слетают у нас этой песчаной бури. Давай, выноси. Все-таки, значит, отряд Черного дракона был помощнее. Сопротивление ливню. Так, СП сохранился. Сейчас, и что, мы второй прожмем еще раз. Ну, это вынос. Итак, дорогие подписчики, зрители, получилось пройти этих боссов с одной попытки. Вроде даже еще время осталось. Ну, значит, получается, 120-й босс и команда Черного дракона все-таки пожестче будет. Так, выпала классическая Мелина. Так, души копятся. Да, испытания уже пройдены. Ну, да, пройдем. Ну, неплохо. Пока минус 2 попытки в этой башне. Посмотрим. Так, ну, наверное, вечером будет вознесение Тремора. В принципе, осталось одно. Так, что-то осталось. Значок, в принципе. Вознесем, одно уже копить будем. А там посмотрим. Джонни Кейдж Комбат Кап надо вознести будет. Вот, такое было прохождение. В принципе, прошли нормально. А на этом все. С вами был Троян. Всем большое спасибо, кто меня смотрел. За поддержку, за лайк, за комментарий. Всем удачи и всем пока.